Всем здрасте. Сегодня направляюсь в сторону Хирымсала. Будем сплавляться. Вот тут красивая, охеренная погода. Все подготовлено. САП стоит. А в ожидании, когда буду сплавляться. Сейчас одеваемся. Ну и будем выходить. Ну, по старому маршруту сначала там пару километров будет. А потом уже новый маршрут. Надо будет пешочком еще пройти. Возле гидроэлектростанции. Надо будет пройти. А у нас вот так можно теперь делать. Нам опять не везет. Волн нету. Но при этом ветер есть. Это не очень хорошо. Вообще не очень хорошо. И плюс у меня один гермомешок только есть. Вот он. Один гермомешок. Но из-за того, что он с этой стороны, а сзади меня ничего нету. Вообще ничего. Сложновато выходит. Они куда-то ушли. Вот в первом видео я рассказывал вам про лодку, которая заброшена. Которая охерительно выглядит. Вот она. Она прям красиво. Выглядит это все очень эстетично. Мы с вами, получается, переправились, прошли вот это озеро, которое сзади меня. О, самое идиотское, что вот сзади меня электрогидростанция, и она работает сейчас. И то есть в течение вот с той стороны, вот откуда-то, вот откуда, вот туда, короче, вот тот остров, меня сносило прямо к ней. Все на суше уже. Все, вытащил. Сейчас будем проходить, может, где-то около километра. А мне надо рюкзак пересобрать, потому что я неправильно его упаковал. Сейчас буду проверять, держит ли он воду. Это будет очень грустно, если нет. Вот такие вот дела у нас. Буду все делать. Буду собирать, разбирать. Места для покушать еще пока что нет. А так что, если что, заранее вам всем приятного аппетита. Мы собрались. Вот рюкзачок. Попыть, весло, САП. Сейчас будем брать. И нам идти и идти. Вот туда. Там очень красиво. Я вам сейчас все покажу. Вот, а я говорил, что они работают. Электрогидростанция опять работает с чего-то вдруг. Они раньше не работали, от слова совсем. Нам сейчас надо будет идти куда-то, вон там, где лодка, если ее видно отсюда. Вот в сторону этой лодки, по берегу, и там сплавляться. Тут очень красиво, прям очень. Пойдемте забирать с вами САП. У меня руки не хватает, а селфи-палка как бы там, далеко. Неудобно мне будет держать селфи-палку и снимать, и нести все это. Ой, мы сплавились на вот такую вот красоту. Сзади нас электрогидростанция вот эта. И мне даже не надо особо ничего делать. Бля, я руку поцарапал. Гадость.
Надо будет ее обработать. Воду я особо не хочу трогать. Самое интересное, что там скалы везде практически вот такие. И вот по таким выступам мне пришлось сплавлять доску на реку. Это был ужас. Ой, давайте я буду дальше идти. Ай, рука болит. Буду дальше идти по озеру. Ой, по реке. Мне нравится. Мне очень нравится. Я вообще кайфую от видов, от красоты. Единственное, что я боялся, что электрогидростанция имеет свойство спускать воду. То есть тут бы начался такой небольшой кошмар. Ой, будем искать место для остановки. Надо руку промыть, все сделать, чтобы все хорошо было, чтобы никакая зараза не подцепил. Но спускаться было ужас. Ужас. Меня трясло после этого вообще, потому что я там чуть не навернулся. А так, мне нравится, как это все выглядит, все по кайфу, все красиво, все красиво. Вот. Ой, как кайф. Ой, прямо возле меня рыбка прыгнула. Я вот где-то видел тогда катер тут, значит, где-то тут катер есть. Только я не знаю, что тут делал. Мы дошли вот до такого места, где можно, по сути, жарить сосисочки, все дела делать. Тут есть и туалет, и все есть. Но у меня есть проблема. Походу, я не взял с собой огонь. И это очень большая проблема для меня. Прям очень большая. Жарко. Сюда было не очень просто подниматься. Сап вон там плавает до сих пор. Главное вещи было оттуда забрать. Вон тут. Вот отсюда надо было подниматься наверх и таскать все вещи. То есть тут не очень прикольно. А вон там вон сад. Мы находимся недалеко от аэродрома, который в Suomussalmi. И тут прям слышно, как мотор ревет от самолетов. Прям. И меня бесит тут машкары. Ой, буду смотреть, если у меня зажигалка с собой. Ну все, зажигалку забыл, спички забыл, все забыл взять, вообще все. Я проверил все свои вещи, вот там все разложено. Теперь ожидаем, мне привезут зажигалку или спички, или хоть что-нибудь. Ой, как же это хорошо. Я бы сейчас на самом деле искупался, но я не хочу переодеваться потом. А нам еще отсюда как бы надо идти какое-то время будет. Это так, я думал тут остановиться, там этот костер сделать, все дела. Там, не знаю, сосисочки пожарить, что-нибудь пожарить, короче. Может, доширак какой-нибудь заварить. Суп буду готовить уже на другом месте, там, дальше. Там будет остров, должен быть, по крайней мере. Вообще, я тут планировал остановиться, то есть отдыхать с палаткой уже и так далее. Но по времени у нас сейчас 5 часов будет. И смысла нету еще останавливать. Лучше дальше идти. И вот так вот. Давайте проверим, что тут вообще есть у нас. Пешочком я могу отсюда дойти до Аммасаары, то есть Suomussalmi также идет 16,5 километров. Отсюда Вехала, Сахо-Саарье. Все у нас тут есть. Так, а дальше, а где-то у нас тут недалеко, я не знаю, мы увидим этот, как он называется-то, я забыл, аэропорт отсюда. Я никогда на нем не был. Я даже не знал раньше, что тут вообще есть какой-то аэропорт. Вот так вот. Вот так, красота. В один момент было довольно-таки неприятно.
я бы так сказал. Когда гидроэлектростанция работала, то есть и САП тянуло туда. А так не должно, так нельзя. Опа. Смотрите, грибочки. Грибочки. Так, смотрите. Опа. И это, по-моему, даже съедобные они. Даже очень съедобные грибочки. То есть можно жить. Жить можно. Так, надо ждать. Что нам сейчас делать, пока мы ждем? Ну, ехать до сюда 13 километров, по сути. Карта вот, где я нахожусь, откуда мы... то есть будет полностью весь маршрут по карте. Вы увидите все. Камеру я даже не включал, не доставал, потому что как-то у меня эта мысль о том, что у меня нет огня. Как-то, не знаю, как будто вот депрессию словил какую-то. Пока я сюда шел, думаю, блин, лучше бы сидел дома. Ну а что поделать, ничего не поделать. Но сейчас хорошая погода. Бесит, что течение идет, получается, в ту сторону, в которую мне надо. Но ветер херачит в меня. А это не прикольно. Вообще не прикольно. От слова совсем. Как бы и жарко сейчас. Я снял этот спас-жилет. Как будто бы я весь мокрый просто. Ну что, будем ждать, будем ожидать. Ожидаем, пока приедут, привезут нам все. После этого будем кушать. Буду делать костер, будем разогревать все. Так, ну что я хочу вам сказать. Вуаля. Греем воду, кипятим ее, делаем чаеку, делаем покушать. Кушаем и кайфуем, а потом дальше отправляемся. Ой, как же это кайфово. Мне привезли наконец-таки зажигаловку, мне привезли спички на всякий случай. Специальные, которые ветроустойчивые, водоустойчивые и все возможное. Победа. Просто победа. Делаем кушать, кушаем и отправляемся дальше. Одел курточку, потому что комарье начало кусать. И неприятно вот это все. Да это даже не комарье, а слепень. Они меня бесят. Водичку скипятили, чаеку сделали. Сейчас типа дошек, но не дошек варится. Ой, идеально, идеально. Ой, как все идеально. Сейчас будем кушать. Всем приятного аппетита. Всем приятного аппетита. Надеюсь, вы досмотрели уже до этого момента. И будем дальше отправляться. Еще 10 километров впереди. Время у нас 6 часов. 10 километров, часа, может, 2-2,5 надо будет проходить. Отправляемся дальше. Будем идти дальше по этой реке. Вот названия не помню. Их там получается в одной реке очень много всяких разных названий. Из-за этого как-то не очень. Я наелся. Я очень наелся. Напился. Думал уже палатку там поставить и спать лечь. Утром встать, да, это дальше идти. Но нет. Будем идти дальше. 10 километров пути. Довольно интересное место. Животные какие-то ходили. Скорее всего, олени. Опять ветер дует. На новом месте. Солнышко светит, спокойно. Ветра нет. Тишина, спокойствие. Штиль. Но при этом течение хорошее идет тут. Но это все из-за того, что там эта гидростанция до сих пор, скорее всего, из-за нее. Самолеты летают тут периодически. Такие маленькие. Время 8 часов вечера. Вот в той стороне, вот те острова, по которым я говорил, что я буду там ночевать, это не получается. Они водные острова.
Теперь стой. Подожди. Тут момент есть. Момент. Я сижу, монтирую видео, и получается такой моментик я сейчас покажу. Сейчас все покажу. Вот видос, да, вот. И на моменте, когда я вам рассказываю про эти острова, тут какой-то странный звук. Давайте мы сделаем громкость. Поставим на 400. Вот он. Они водные острова. Они водные острова. Я не понимаю, что это за звук. Я даже не придал никакому значению. Я помню, что я такого звука не слышал. То есть он громкий. Он прям очень громкий. Если вы... Сейчас, еще Они секундочку. Водные острова. Если вы знаете, что это звук, пишите ваши комментарии. Плюс до этого, то есть, когда подходя к этим островам, я увидел такая черная, как на голову черную здоровую похожа, была в воде, и от нее отходили, то есть, вот такие блики. Вот как вот тут видно чуть-чуть, да? Вот такие же блики от этого объекта отходили. И там видно были глаза. То есть это либо какое-то животное, либо я хер знает что, и она погружалась, то есть вниз очень плавно, она не быстро, то есть она смотрела на мою сторону, и я видел, что она смотрела. Но у меня, так как плохое зрение, и очки не всегда, то есть там еще было уже темно, и как бы... И, короче, вот эта херня просто опускалась вниз вот так вот. И после вот этих островов был вот такой странный очень звук. Но причем звука я этого не слышал. Так что пишите ваши догадки в комментариях. Приятного просмотра дальше. Это плохо. Буду идти дальше по речке этой и искать где место для ночлега. А то не прикольно получается как-то. Как-то получается у нас это все не прикольно. Почему? Я добрался до какого-то места. Я не знаю, что это за место. Сейчас будем ставить палаточку. Сейчас будем все делать. Делаем костер. Например, первым делом мы делаем костер, потом палатку, потом все остальное. О, прям кайфово. Прям кайфы. Прям мне нравится. Я думал, все. Я второй раз паник. Второй раз, получается, паник. И потому что я думал, блядь, придется до конца уже, что ли, идти, получается. Я думал, а я устал. Хочу отдыхать уже. Я уже не могу. Давайте будем, получается, сейчас все делать. Все красивенько сделаем костерчик. Все вот это поставим. Даже вот как-нибудь еще поставим, чтобы это было все видно. Так. Убираем решеточку. Ой. Куда бы ее поставить? Это я не снимаю, потому что прохладно. Так-то еще.
где-то кто-то на моторной лодке катается. Ох. Время у нас 9 часов уже. Так-то 9 часов уже время. А надо как бы еще это покушать приготовить. Что еще? Да и все, в принципе. Ой, пошло дело. О. Так, ставить палатку куда? Блин, интересно, надо поместиться вон туда внутрь. Сейчас мы ее соберем, куда-нибудь поставим. Куда-нибудь, где более-менее все прямое. Ну тут тоже таких мест нету, где более-менее все прямое. Тут все вот так вот, вот так вот. Да, это идет. Там идеально. Давай попробуем туда поставить ее. Так, что дальше? Дальше мы берем палочки. Выбираем. Это сюда. Палочка. А, еще эту штуку надо обязательно. А что я их с самого начала не проверил? Так. Оба. Готово. Дальше. Что мы делаем дальше? Дальше мы достаем котелок, полотенце, обувь. Просто убираем сюда. Так, спальный мешок. Оп. Оп. Так, это мы все тоже убираем пока. Так. Ой. И вот так вот. Будем скоро готовить кушать. Так, надо палатку закрыть. Отможет так тоже. Скоро будем готовить кушать. Чай пить, кушать. Все делается. Все прекрасно. Все прекрасно. Жизнь удалась. Говорится. Ой. На пенек сел, должен был косарь отдать. Тишина, спокойствие. Мне нравится.
страшно мне. Я один, в одного никогда в поход не ходил. Всегда с кем-то, это было очень давно. Ну, именно с ночевкой. Это, так сказать, еще перебариваю свой страх немного. И все равно, когда особо никогда не ходил в поход один, страшно. Не знаю, почему мне страшно все равно. Есть страх такой. Надеюсь, страх исчезнет. Не так страшно переночевать в каком-нибудь заброшенном месте, как в лесу. Ну, это охеренное место для рыбалки, вообще, я понял. Сап у нас там припаркованный. Хорошо. Ладно, может попозже что-нибудь засниму. Не знаю. Либо уже завтра, либо в палатке. Фиг его знает. Посмотрим. Доброе утро. Я не выспался. Костерчик, все дела. Тут какая-то херня, там кто-то стреляет постоянно, либо что-то взрывается, собаки постоянно гавкают, машины там где-то ездят. Короче, спать не дают, еще и холодно оказалось, очень холодно. Пришлось костер запалить, чтобы согреться, отогреться и продолжать путь. Что у меня? Нос грязный. Буду чайку делать. Жду, когда вот туманность идет. Жду, когда вот эта туманность вся пропадет. Буду собираться потом. И уходить. Ой, тут, конечно. Ой. Ну что, будем отходить, получается. Ой. Время у нас 7:22. Я никогда так рано не встаю. Вообще никогда так рано не встаю. Это ужас. Ужас. Очень прохладно на самом деле. Я вон отогрелся, покушал. Всем еще раз приятного аппетита за этот раз. Нам надо пройти где-то километров 15, может быть. Примерно. Но прям точно не знаю. Я одетый. У меня подо мной одета еще и кофточка. Потому что холодно. Я хотел еще термобелье одеть, но переодеваться сейчас как бы, ну, такое себе. Ладно, буду собираться, остатки собирать и выходить. Ну и напоследок хотел сказать. Всегда за собой все убираем, все чистенько, все красивенько. Даже лишний мусор, который тут был, это все всегда с собой убираем. Чтобы все было в чистоте. Костер у нас сейчас догорит. Но я еще чуть-чуть посижу и буду сплавляться дальше. А так у нас получается тут вот все убрано. Палочка поставлена обратно. Это чтобы олени туда не заходили. А то они могут спать там. Все чистенько, красивенько. Ничего нигде не валяется. Костерок сейчас догорает уже. Ой. И будем идти дальше.
Ну все, мы добрались до Хюренсама. Я устал. Особо ничего не снимал, потому что состояние, нестояние, спать охота. Еще боялся, что волны вдруг начнутся, и там надо было озера переплывать. Вот сапик стоит, надо помыть его. Вот сюда мы пришли, получается. Там мостик красивый, лодочки стоят. Ай, буду собираться. Так что всем спасибо за просмотр. Смотрите еще. Хочется спать. Ой. Так что всем удачи и пока. Не забывайте подписываться и ставить лайки.